Это первый компьютер в истории, арабское изобретение, изобретенное Ибрагимом бин Хабибом Аль-Фазари. Арабским астрономом он изобрел астролябию или компас звезд и планет, древнее астрономическое устройство. Используемое для измерения углов небесных тел и планет, астролябия считалась одним из первых астрономических инструментов, используемых арабами. Это изобретение было и остается одним из чудес света. Компас звезд и планет является одним из приложений Debrez Lab, где его можно использовать для определения местоположения небесных тел на небе и измерения их высоты над горизонтом. Это изобретение способствовало облегчению навигации и пониманию движения неба для многих древних культур. Не забывайте подписаться на мои аккаунты в Инстаграме и ТикТоке. Спасибо.